Доброе утро, любимая республика. Начинаем новый рабочий день. С вами Руслан Ачиров. И Вероника Тамтосова. Всем хорошего дня, отличного настроения. Сегодня расскажем, куда можно сходить в выходные. Обязательно прочитаем прогноз погоды, чтобы вы знали, что одевать на улице, если что, похолодало, имейте в виду. Но вот по данным Управления образования вроде активного дня нет. Мы специально проверили, заглянули в мессенджеры, и вот Управление образования сообщает, что вроде сегодня все в порядке, детишки в школу идут. Также поговорим о том, какие сегодня важные даты событий, и, конечно, встретим у нас в студии гостей. Да, а мы напоминаем, что у нас есть телеграм-канал «Утро Якутии». С помощью QR-кода, который вы видите на своих экранах, можно перейти, подписаться и узнать много-много интересного. Ну и, конечно, сейчас, как уже отметила Вероника, давайте начнем наш выпуск по традиции с прогноза погоды. На западе небольшой снег, в Мирнинском, Ленском, Алекминском, Сунтарском районах местами умеренный снег. На севере и юго местами небольшой снег, в центре местами морозные туманы. На побережье юго-западе местами поземки при ветре до 9-14 метров в секунду. Температура воздуха днем минус 35, минус 40 градусов. На севере, северо-востоке минус 43, минус 48. На западе 23-28 ниже 0. В Ленском районе днем 7-12 градусов мороза. Температура воздуха в Якутске в 6 часов утра составила 40 градусов ниже 0. Давление 752 миллиметра ртутного столба. Ветер штиль, преимущественно без осадков. Туман, ветер юго-восточный 1,4 метра в секунду. Температура днем в столице минус 38, минус 40 градусов. Но если вы недавно использовали свой телефон, чтобы с помощью QR-кода подписаться на наш телеграм-канал «Утро Якутии», то далеко не убирайте, потому что он вам сейчас снова понадобится. Так, Госпаблик, Министерство ЖКХ и энергетики Якутии сообщает, что более 48 тысяч жителей республики используют приложение «Госуслуги Дом». С помощью QR-кода, который вы видите на своих экранах, у вас есть возможность установить данное приложение. С его помощью можно передавать показания счетчиков, оплачивать коммунальные услуги, получать информацию о работах и просматривать отчеты управляющих компаний. Также через приложение можно отправлять обращения в управляющие организации. Для авторизации нужно подтверждение учетной записи на государственных услугах. Данные о недвижимости и счетах загружаются автоматически. При необходимости их можно актуализировать. Но мне кажется, очень удобное приложение. Абсолютно. Это очень актуально, потому что управляющие компании сейчас, вообще мы все сейчас больше пишем, чем звоним. Не хватает просто физически времени, поэтому это отличный способ и данные внести, и связаться с управляющей компанией. Ну и, конечно, лучше чуть-чуть, пару минут потерять на том, чтобы открыть приложение, все оплатить, там, внести показания счетчиков, чем стоять в очереди или куда-то ходить в такой особенно мороз. Да, да, это очень актуально, поэтому вот QR-код вы видите на экранах, все, у вас сейчас еще есть время, чтобы перейти по нему и скачать приложение. Ну а далее мы передаем слово нашим коллегам из новостного блока. Доброе утро! Расскажу актуальные новости этого утра. Выдача ипотеки в России в прошлом году упала почти на 40%. Так, банки предоставили 1 миллион 300 тысяч кредитов на почти 5 триллионов рублей. По подсчетам Дом.рф по льготным программам выдано 636 тысяч кредитов. По рыночным программам банки оформили 499 тысяч кредитов. Также банки предоставляли транш на индивидуальное жилищное строительство по ранее выданным кредитам. При этом, по прогнозу Дом.рф, при среднем уровне ключевой ставки на уровне 20% выдача ипотеки в этом году сократится до более 1 миллиона. В селе Барагонцы у Салданского улуса ввели 2 многоквартирных дома. В целях улучшения жилищных условий более 1000 жителей в Мирюнском наследии по федеральной программе переселения с аварийного жилья активно велось строительство. За прошедшие 5 лет построено 2 многоквартирных дома, на днях ввели еще 2. Ключи от новых квартир получили 60 семей. По этапу 19-25 годов по данной программе должны переселить жителей из 55 многоквартирных жилых домов. Сегодня в торжественной обстановке вручили нашим жителям долгожданные ключи. Пусть в новых квартирах, которые сегодня получили, царит счастье, радость и уют.
Бизнес-инкубатор Амгинского района 7-й год успешно работает в сфере поддержки начинающих предпринимателей. В настоящее время 6 резидентов плодотворно развивают свою деятельность. Молодые предприниматели предоставляют полиграфические услуги, услуги по пошиву и ремонту одежды, изготавливают сувенирные изделия. Также работает кабинет массажа и студия красоты. Молодые предприниматели довольны своей работой, у каждого расширился бизнес, появились дополнительные рабочие места. В течение 3 лет в бизнес-инкубаторе они будут иметь возможность получить бесплатную юридическую, бухгалтерскую помощь, льготную аренду помещений. Я уже специализируюсь как мастер наращивания ресниц уже 2-й год. Вот в прошлом году я стала резидентом бизнес-инкубатора, и вот с прошлого года я работаю здесь, а до этого я работала на дому. Бизнес-инкубатор помогает во многом, курирует нас и помогает получить соцконтракты, стать индивидуальным предпринимателем. Вот как раз вот в прошлом году, в декабре месяце, я стала индивидуальным предпринимателем. Остается неделя до международного турнира по вольной борьбе и женской борьбе «Кубок Ивана Ярыгина». Соревнования пройдут традиционно в Красноярске с 22 по 27 января. Якутская команда выступит в составе 22 мужчин и 5 женщин. В Центре спортивной подготовки «Триумф» идет заключительный этап тренировочного процесса. Прошли контрольные схватки. Критерий допуска прошли 11 борцов, но по состоянию здоровья старт пропустят Андрей Медловец, Владимир Баяновский и Алексей Копылов. На ярыгинский ковер сойдутся борцы из 23 стран мира. По итогам соревнований будет сформирована сборная команда России. В основном лидеры у нас 57 килограмм. Это Лев Павлов, 61, вот, например, Виктор Яковлев, Александр Авелов. И на 70 килограмм мы очень планируем, ждем вот от Константина Копронова, Потапова Айсена, Олега Фомина. Так, и 74 Станислав Семновоев, 92 Нюргун Сергин и тяжелой весовой категории Никита Хабаров. Новости завершились на спортивной ноте. Вообще вот люди, конечно, занимаются различными, допустим, ходят в спортзал, фитнесом. Ты, например, занимаешься танцами, да? Ну вот скажи, вот как современный человек, ты уже практикуешь нейрофитнес? Ты знаешь, ну, пожалуй, как направление и постоянные занятия нет. Но вообще я считаю, что в целом, кто читает книги, увлекается игрой в шахматы, не знаю, изучением иностранных языков, ну и другие умственные занятости помогают улучшить когнитивные способности не хуже, чем нейрофитнес. Абсолютно верно. Ну, вообще 16 декабря весь мир отмечает День нейрофитнеса. Праздник посвящен работе с нашим самым главным, да, органе, это мозге. Нейрофитнес — это комплекс упражнений, направленных на развитие когнитивных функций мозга, памяти, внимания, скорости мышления, способности к анализу. Проще говоря, это своего рода фитнес для ума, который помогает мозгу быть в форме. Но какие еще даты и события связаны с сегодняшним днем, давайте узнаем прямо сейчас. На календаре 16 января – День ледовара. По народному календарю – Гордеев день. По поверью, связанному с названием праздника, в Гордеев день нельзя хвастаться ни добром, ни здоровьем, ни детьми. Иначе говоря, нельзя гордиться. В противном случае объект хвастовства можно потерять. Считалось также, что только в этот день знахарь или знахарка могли вылечить припадочного больного или порченного человека. Согласно народным приметам, погода в этот день показывала, каким будет март. Кроме того, большие облака в небе предвещали вьюгу. Этот день в истории. Октавиан получил титул Августа. Сухой закон в США закреплен Конституцией. В Ливерпуле открылся клуб «Пещера», где начинали свою дорогу к славе «Битлз». Никита Хрущев заявил миру о создании в СССР водородной бомбы. В этот день родились Викентий Вересаев, русский и советский писатель и переводчик, Аристарх Лентулов, русский художник, авангардист, Фрэнк Замбони, американский инженер, изобретатель ледового комбайна, Павел Нилин, советский писатель, киносценарист, Ефим Хайдуров, советский спортсмен,
конструктор, оружейник, тренер. Василий Лановой – советский и российский актер театра и кино, педагог, народный артист СССР. Василий Жупиков – советский и российский футболист, центральный защитник, тренер. Именины сегодня отмечают Василий, Гордей и Ирина. В 2025 году вырастут страховые пенсии у работающих и неработающих пенсионеров. 1 января выплаты проиндексировали на 7,3%, а в феврале пройдет дополнительная индексация до уровня фактической инфляции за 2024 год. Размер доиндексации пока неизвестен. Правительство определит его в середине января, когда Росстат подготовит данные по росту цен в 2024 году. Поговорить на эту тему к нам пришел заместитель начальника отдела заблаговременной работы Управления установления пенсий отделения Социального фонда России по Республике Саха-Якутия Роман Афанасьев. Роман Борисович, доброе утро. Доброе утро. Доброе. Какие изменения в этом году? И процесс повышения пенсии, я так понимаю, от регионов не зависит никак. Да. Основные изменения у нас коснулись компенсационных выплат, которые устанавливались лицам, достигшим 80 лет, инвалидам первой группы и детям-инвалидам. Данная выплата с этого года будет называться надбавка на уход и будет являться частью пенсии. То есть для ее установления заявления не требуется. Размер данной надбавки для инвалидов первой группы и для лиц, достигших 80 лет, будет равняться 1200 рублей. А для инвалидов с детства первой группы и для детей-инвалидов этот размер у нас составил 10 тысяч рублей. И он будет выплачиваться с учетом районного коэффициента и будет ежегодно индексироваться. Ну, получается, сам факт предоставления пенсии по инвалидности, да, и по старости является уже основанием для того, чтобы эта дополнительная выплата была. Да. Единственное условие, что, как я отметил, это для лиц первой группы, да, и пенсионер должен достигнуть 80 лет, ну, а также вот детям-инвалидам, да. Важно отметить, что эти вот надбавка на уход детям-инвалидам в размере 10 тысяч, ранее она выплачивалась только родителям. С этого же года наличие ухода родителям вот, за ребенком-инвалидом не требуется. Но если все-таки за данными лицами, за данной категорией лиц все-таки фактически осуществляется уход, да, необходимо ежегодно это подтверждать для того, чтобы данные периоды ухода были учтены в трудовой стаж ухаживающего лица. Подскажите, пожалуйста, какие документы нужно предоставить? Ну, документы, это у нас будет паспорт и заявление о осуществлении ухода, а также подтверждение о том, что гражданин, который ухаживает, он не работает. А можно ли подать документы онлайн? Что касается документов, которые можно подать онлайн, да, это для назначения трудовой пенсии, страховой пенсии, но не касается. Документы, они предоставляются только в оригинале. Онлайн-режим возможен, если между социальным фондом и работодателем заключено соглашение об информационном взаимодействии. В данном случае, да, представителем гражданина будет его работодатель, да, и он может каналами секретной связи отправлять документы, которые необходимы для установления страховой пенсии. Ну, а то есть, так подытожить, да, вот всех ли пенсионеров касается данное повышение по старости и по инвалидности? Да, вот повышение, оно касается всех и по старости, и по инвалидности, и по потере кормильца, получателей страховых пенсий. А также повышение коснулось работающих пенсионеров, что важно, да. Ранее работающим пенсионерам ежегодная индексация не полагалась,
им проводилась только корректировка с 1 августа по итогам прошедшего года по страховым взносам. Мгм. С этого же года индексация уже, как я уже отметил, и работающим, и неработающим. Ну, это здорово, да, что такое разделение произошло. Скажите, вот какие документы добавились именно при назначении пенсии? Ну, требования по документам, они остались те же. Это у нас паспорт, трудовая книжка, сведения о трудовой деятельности, сведения о заработной плате до 2002 года и необходимы еще сведения о нетрудоспособных иждивенцах. Да, и важный момент, если ребенок, да, когда-то в свое время состоял на учете как инвалид, то такие сведения также необходимы. Они могут, да, играть свою роль при назначении пенсии. Ну вот еще есть такая категория людей, которых пенсия совсем вот не за горами, да, то есть предпенсионеры. Что нужно отслеживать такой категории граждан? Так, предпенсионер, да, статус предпенсионера, она присваивается за 5 лет, да, как мы знаем, за уточнением своих сведений трудовой деятельности надо подходить уже как бы за 2 года до наступления пенсионного права. То есть за 2 года гражданин уже должен подойти в территориальный орган социального фонда по месту проживания и как бы уточниться уже по сведениям трудовой деятельности, чтобы при выходе на пенсию, когда уже срок уже наступил, да, выход на пенсию уже как бы день наступил, чтобы никаких этих искажений его трудовой деятельности не было, чтобы Заблаговременно запросить справки, Да. получается, с Да. бывших мест работы. проводится заблаговременная работа, да, вот в эти 2 года, да, и чтобы полный пакет документов он как бы уже сформировался к выходу на пенсию. Ну, чтобы, потому что я так понимаю, что пенсия начинается выплачиваться с момента обращения и принятия полного заявления со всеми документами. Да, То есть, с наст- если вы не готовы, то пенсию получите позже, когда все соберете. Да, все верно. Я думал, что это прям вот у тебя день рождения. А, то есть тебе исполнилось 55, и ты такой, все. По-моему, не 55, 65 же, да? Нет, возраст у нас, он изменился для жителей, ну, скажем так, для нашей республики, да, которые проработали в районах Крайнего Севера. Возраст у нас для мужчин 60 лет, а для женщин это 55 лет. Я же сказала. Я думал 65. Ну вот- Спасибо большое. Я отмечу, да, вот сейчас уже как бы ведется заблаговременная работа для женщин годов рождения 76 и 77 годов рождения, и для мужчин 66-67 годов рождения. Там, по-моему, еще считается от количества детей. Многодетные мамы, Да. по-моему, уходят чуть пораньше. Ну, в 50 лет, да, мамы они имеют право в 50 лет, если родили детей 2 и более. Спасибо вам большое. Желаю Очень вам также, интересно. да, доброго Я уверена, утра. что наши предпенсионеры и пенсионеры узнали массу полезной информации и теперь более уверенно себя чувствуют. Спасибо. До свидания. Долгожданный звонок будильника, потом еще 15 минут в кровати, душ, чашка горячего кофе или плотный завтрак. У каждого человека свой утренний ритуал, запрограммированный годами. Но чувство бодрости обычно приходит далеко не сразу. Вот поэтому я считаю, что польза от утренних упражнений многими сильно недооценивается. Это и бодрость, и отличное настроение, но и хороший способ поддерживать себя в форме. Поэтому делаем дружно зарядку. Доброе утро! Сегодня у нас будет комплекс на пробуждение и расслабление мышц спины. Для этого комплекса не понадобится много времени и не понадобится никакого оборудования. Достаточно коврика для фитнеса. Если же у вас его нет, то вы можете использовать одеяло или домашний коврик, так, чтобы поверхность была не сильно твердой. Мы будем сейчас с вами отстраиваться в 4 нейтральные точки. Уводим кисть под плечо, ноги на ширине плеч. На вдохе мы будем с вами прогибаться. И на выдохе округлять спину. Так мы будем делать 3 повтора. Вдох и выдох. Работаем аккуратно, без рывков
В верхней точке разводим лопатки, подкручиваем таз, прижимаем живот и на вдохе прогибаемся, макушкой тянемся к копчику. Взгляд прямо перед собой. Далее зафиксировались в положении круглой спины и уходим в небольшие перекаты в этом положении. Назад, мягко, до состояния натяжения поясничного отдела. И возвращаемся вперед в упор на кисть. Так мы делаем 3 раза. Плавно, без рывков. Таз подкручен, живот прижимаем глубоко. И на 4-й раз мы с вами уводим ягодицу на пятки. Живот укладываем в воздушный треугольник между бедер. И руками идем глубже и дальше вперед. Прижимаем лоб к коврику. Прижимаем локоть и прожимаем плечи. Дышим. Растягиваем мышцы спины. Далее скользим по коврику вперед. Вытягиваемся на вытянутые руки. Взгляд прямо перед собой. Прожимаем тазобедренный сустав вниз. Можем добавить небольшие пружинки. 3, 2, 1. И уходим назад. И снова растем вперед. И прожимаем. Спокойно, без рывков, на 3 счета. И возвращаемся назад. И будет 3-й выход. Вырастаем. И сейчас поднимаем себя на носочки. И также провисаем тазобедренным суставом вниз. Добавляем качельку влево и вправо. 3, 2, 1. Сейчас мы поднимаем себя за копчик вверх. Расставляем руки шире. И ставим стопу полностью на пятку. Тянем плечевой пояс как можно дальше назад. Работаем медленно, без рывков. Вы почувствуете приятное натяжение в области спины и задней поверхности бедра. В нижней точке стоп. Зафиксировались в этом положении как можно дольше, уводя себя глубже вниз. Расслабляемся. Руками идем к ногам. Собираем ножки вместе. Уходим с круглой спиной вниз. Живот прижимаем к бедру. И находимся в этом положении еще некоторое время для расслабления мышц спины. Далее начинаем подниматься вверх, позвонок за позвонком. И последний придет голова. Подъем плавный, без рывков. Выходим в верхнюю точку. Круговые движения плечами назад трижды. 2, 3. Ножки разводим шире и делаем 3 вдоха и выдоха. Вдох и выдох. И снова вдох и выдох. И будет 3-й благодарственный. Вдох, выдох. Собрали ножки и похвалили себя за проделанную работу.
Все, кто повторял, большие молодцы, и наш тренер выше всяких похвал. Ну вот честно, когда приходит зима, так неохота выходить на улицу, очень холодно. И хочется посидеть дома. Вот я даже не знаю, как до зала дойти. Ну, вообще в наших погодных условиях, да, вот есть такая проблема согреться, да. Ну, я думаю, что жители Якутии, конечно, знают правильные способы согревания, но советы специалистов, тем не менее, будут не лишними. В период морозов врачи настоятельно советуют не голодать, ведь организму нужны силы. Но вместе с тем, вопреки распространенным на севере советам о пользе жирного мяса, специалисты рекомендуют все же воздержаться от лишних калорий. Вот этот миф о том, что греет жир, он немножко неверен. Мы имеем температуру тела постоянную тогда, когда у нас, в принципе, существует баланс внутри тела, то есть достаточно, например, того же гемоглобина. Да? Если у вас мерзнут конечности, обратите на это внимание. Может быть, вам стоит просто пройти, проверить на анемию. Если у вас пониженная, сниженная энергия жизненная, да, низкий тонус, утомляемость, может быть, дело просто в том, что у вас понизился витамин D, то есть это тоже надо будет пойти к терапевту. Ну, то есть надо кушать как обычно. Что касается воды, пить ее много, как в жаркое летнее время, тоже не стоит. Допустим, человеку с невысоким ростом необходимо будет жидкость в какой-то степени даже ограничивать, там, литром, 1,5 литрами жидкости воды, да, для того, чтобы не тратить энергию на ее обогрев. Большое значение имеет одежда. Она должна быть многослойной и не обтягивающей. Между каждым слоем будет воздух, который согреет на улице. Что касается материалов, то предпочтение здесь нужно отдать натуральному. Чтобы не мерзнуть на улице, тоже нужно следовать определенным правилам. Как дышать правильно в мороз? В мороз холодный воздух может спровоцировать у нас бронхоспазм, либо коронароспазм, что может привести к сердечному приступу. Поэтому при выходе из теплого помещения рекомендуется либо прикрыть лицо шарфиком, чтобы сделать вдох, либо балаклаву, либо варежкой прикрыть, чтобы адаптироваться к холодному воздуху. Рекомендуется делать неглубокие вдохи через нос, чтобы воздух успел прогреться и не обжечь легочную ткань, чтобы не вызвать ее травму. Да? Не глубоко, главное. Не глубоко мы дышим. Когда на улице очень холодно, обычно все люди начинают дышать через рот, это интуитивно. И тогда уже рекомендуется дышать через неплотно сомкнутые губы. Мы тоже делаем неполный вдох. Неглубокий вдох и такой же выдох. Теперь, как мы должны ходить правильно? Размашисто, быстро, семеня. Нет, если мы делать будем интенсивную физическую нагрузку в виде очень активной ходьбы, да, то у нас увеличится тоже глубина дыхания, мы будем глубоко дышать, будем обжигать легочную ткань, увеличится теплопотери. Поэтому рекомендуется все-таки монотонный, равномерный шаг, но шаг должен быть такой, он должен быть комфортный для человека. Если человек физически подготовленный, он может идти в быстром темпе. Если человек не подготовленный, либо пожилой, ослабленный, можно идти в том темпе, который вам комфортен, который не вызывает одышку и не сбивается ваше дыхание. Размахивать руками надо? Можно. А вот что делать, если ты долго стоишь на морозе или долго находишься на морозе, если ты замерз? Можно интенсивно ходить по остановке, похлопывать себя руками. Если ручки замерзли, можно их погреть под мышками. Даже вот так? Да. В карманы спрятать руки. И все-таки ходить, не прыгать. Не останавливаться. Да, не останавливаться, не прыгать, не поднимать тяжести. Вот такое вот не рекомендуется. Чтобы согреться, ни в коем случае нельзя пить алкоголь. Он расширяет сосуды, которые очень быстро отдают тепло, а восполнить его неоткуда. Итог – еще более быстрое переохлаждение. На прогулку можно взять с собой термос с горячим чаем или водой, чтобы согреться изнутри. Но я вам покажу один неочевидный, но действенный способ согреться. Сделаем якутский салют. Почему якутский? Потому что он получается только в минус 30 и ниже. Почему салют? Потому что хорошее настроение и эндорфины, гормоны счастья, помогут не хуже, чем все другие способы. Туяра Филиппова, Георгий Григорьев, Якутск. Вообще многие вещи, которые дарят нам хорошее настроение, являются отличным способом найти силы на новые совершения, и пережить зиму в том числе. Многие любители домашних питомцев мечтают об экзотике, ведь это домашний питомец, что может быть лучше. В последнее время все большую популярность завоевывает домашний енот. Этот удивительный зверек обладает повышенной активностью и высокими интеллектуальными способностями. Однако рассчитывать на полное подчинение и привязанность со стороны енота-полоскуна не стоит. Своенравный питомец даже в домашних условиях вряд ли сможет полностью
избавиться от своих животных инстинктов. Доброе утро! Сегодня в рубрике «Мой питомец» мы будем рассказывать вам о животных, которых можно содержать в домашних условиях. Сегодня мы расскажем вам о еноте. Енот из семейства енотовых является хищником, преимущественно бодрствует в сумеречное время, то есть это ночное животное. Питается мясом. Для содержания в домашних условиях ему будет нужна клетка примерно размером 2 на 3 метра, желательно с несколькими этажами и искусственными поленами, высланными посерединке, чтобы он мог лазать. Данный вид хищников больше питается млекопитающими, мелкими ящерицами, и вообще на самом деле они являются практически всеядными, то есть фрукты, овощи в рационе будут обязательны. Для поддержания баланса углеводов, белков и жиров в организме ему нужно будет питаться сухими кормами, можно для собак, можно для кошек. Мясо также в рационе должно обязательно присутствовать, допустим, куриная грудка, куриные сердечки, все, что подается в виде субпродуктов на магазинных прилавках, тоже может подойти. При содержании в неволе его нужно будет поставить на учет, получить все необходимые прививки, и также каждые полгода для того, чтобы проверять его здоровье, то есть нет ли у него каких-либо заболеваний, связанных с проблемами в домашних условиях. Характер у данных животных достаточно непредсказуем, поэтому вначале он может играться, быть лапочкой и миленьким, но при этом потом резко начать кусаться, рычать и нападать. То есть это для них свойственно. Ну а тему мира животных продолжит наша рубрика «Моя профессия», которая расскажет об инструкторе по верховой езде. Я Селезнева Светлана Евгеньевна, инструктор по верховой езде. Работаю в конно-спортивном клубе «Импульс» при Академии АГАТУ. Конным спортом занимаюсь с 2008 года, еще со времен школы. Началось все просто от любви к лошадкам, которые стояли на площадях и работали. Уже потом, после совершеннолетия, уже как полноценным инструктором работала. Проходила курсы повышения квалификации у приезжего инструктора с Уссурийска. Потом поступила на ветеринара в нашу академию АГАТУ. И когда работаешь тренером, там, главное быть трудолюбивым, быть уравновешенным, спокойным, потому что, опять же, это живое существо, оно имеет свое мнение, свой нрав. Тем более кобылы, жеребцы, с каждым надо найти общий язык. Они такие же индивидуальные личности, как и мы, люди. И тут главное спокойствие. Ты спокоен, и твой напарник спокоен. Надо постараться человеку объяснить, что с ней надо дружить, ее не надо бояться, что на самом деле лошадь боится человека больше, чем он ее сам. Допустим, Ассоль, она, как у нас девочки, ее называют шутя роботом. Она очень покладистая, что попросил, то и сделает. Есть у нас второй конь рабочий, он Мальджахар, ему 18 лет, он 14 лет работает на школе. Вот с ним очень тяжело. Он может свое мнение высказывать, либо вообще я не буду с тобой работать, просто встанет и все. Тут тоже каждому коню индивидуальный подход нужен. Я люблю свою работу за то, что есть возможность работать с такими прекрасными животными. В 2000-е годы можно было лошадь встретить на каждой площади, погладить, покататься. А сейчас уже этого нету, и у нас в основном лошадей только видят в зоопарке, в поле и по телевизору. А тут сразу прямой такой контакт с таким благородным животным. А так, что пожелаю детям, которые хотят стать инструкторами, главное упорство, главное воля и главное желание. Продолжим говорить об актуальных событиях этого часа. Туристический налог ввели 63 из 89 субъектов России. Туристический налог начал действовать в России с 1 января. Он отнесен к местным налогам, и вводить его регионы могут по желанию. В течение 2025 года налог будет составлять 1% от стоимости размещения в отеле, но не менее 100 рублей. Его плательщиками признаны организации и физические лица, оказывающие услуги по временному проживанию. Решение о вводе туристического налога приняли многие популярные и у туристов регионы и города. Среди них Краснодар, Петрозаводск, Зеленогорск, Казань, Архангельск, города-курорты Кавказских минеральных вод, Санкт-Петербург и Сочи.
В связи с 80-летием Победы в Великой Отечественной войне этот год в Якутии объявлен годом защитника Отечества. Глава региона Айсен Николаев ранее заявил об этом в своем послании Госсобранию, подчеркнув важность всесторонней поддержки ветеранов войны. В рамках этой инициативы размер единовременных выплат участникам ВОВ был удвоен, и на днях ветераны получили по 2 миллиона рублей. 14 января текущего года всем 9 участникам Великой Отечественной войны выплаты перечислены в размере 2 миллиона рублей каждому участнику. Из них 8 проживают семьями в городе Якутске, и 1 участник у нас проживает в Нерюнгринском районе. Кроме того, указом главы республики установлены единовременные выплаты отдельным категориям граждан, в том числе ветеранам тыла, вдовам участников Великой Отечественной войны, детям войны и другим отдельным категориям в дифференцированном размере. Все выплаты будут произведены в срок до 20 февраля 2025 года. Соприкоснуться с историей и открыть новые грани прошлого. В Национальной библиотеке Якутии развернулась выставка, посвященная 300-летию начала Первой Камчатской экспедиции. Так представлены издания, освещающие экспедицию «Жизнь Витуса Беринга». Особенное внимание уделено специальному выпуску школьной газеты «Беринг». Этот выпуск создан учениками школы номер 5, раскрывает малоизвестные детали знаменитой экспедиции и подчеркивает ее значимость для мировой науки. Увлекательная выставка продлится до 5 февраля в историческом зале Национальной библиотеки. В Намском техникуме по проекту «Современные дальневосточные мастерские» выделено 25 миллионов рублей для оснащения 3 мастерских. Проведен капитальный ремонт в 3 зданиях, приобретена лаборатория определения свежести мяса. Также в учебной мастерской копчения и маринада закуплено оборудование полной линии изготовления полуфабрикатов. Сварочная мастерская тоже получила новое дыхание. Новые станки, сварочные столы, шкафы и лазерные станки. Мастерская автомеханики получила тренажеры для вождения, подъемники, легковые автомобили для учебной езды. В этом кабинете мы узнаем, как она работает и из чего она сделана. На данном примере мы можем посмотреть схему, как она действует, и также можем посмотреть аварийку. Это у нас макет. Благодаря Министерству образования, то, что нас обеспечило финансированием, у нас появились множество макетов, в принципе, как вот здесь, множество оборудований. Благодаря этим студенты могут более подробно и увлеченно своей работой, можно так сказать, изучать свою профессию. К этому часу это вся информация. Встретимся в эфире. Ну а прямо сейчас спешим познакомить вас с тем, куда можно сходить в выходные. Хорошая девочка. С 16 января кинотеатр «Центральный» покажет ленту в жанре эротического триллера «Плохая девочка». За роль в ней Николь Кидман была удостоена Кубка Вольпи за лучшую женскую роль на прошедшем в начале сентября 81-м Венецианском кинофестивале. Твое поведение неприемлемо. Неужели? По сюжету героиня Николь Кидман Роми, успешная бизнесвумен, руководительница собственной компании, в жизни которой, кроме бесконечного признания и уважения коллег, присутствует и на первый взгляд идеальная семья. Сыгранный Антонио Бандерасом муж главной героини, театральный режиссер, являющийся фактически воплощением современного прогрессивного мужчины, может принять идею жесткости со своей женой в интимных моментах. Ситуация меняется с появлением в жизни Роми дерзкого молодого стажера Самюэля, который позволяет себе гораздо больше, чем можно по регламентам. Связь героев Николь Кидман и Харриса Диккинсона выходит далеко за рамки рабочих отношений. И в ходе регулярных встреч успешная Роми находит то, чего ей не хватало. На колени, быстро. Ты этого хочешь? Хорошая девочка. Плохая девочка. Желаем вам отличного настроения и приятного просмотра.
знаешь, вот единственное, что расстраивает в январе, что совсем скоро нужно разбирать елку. Вот стояла бы она весь год и радовала тебя. Ну, это было бы уже, наверное, не так интересно. То есть это, конечно же, ощущение праздника. Но в целом, я думаю, что те новогодние игрушки, которые мы сейчас используем, скоро могут стать музейными экспонатами. Поэтому сейчас мы предлагаем вам в нашем сюжете познакомиться с интересной коллекцией елочных игрушек. Сегодня я хочу рассказать о коллекции елочных игрушках, которые хранятся в нашем музее. Вообще, история елочных игрушек уходит далеко корнями еще в историю Российской империи. Вот. Не сразу пришли именно к стеклянным игрушкам. Поначалу украшали, конечно же, съестными предметами. Вот. Это уже стеклянные игрушки появляются, когда жена императора Николая II из Германии заказывают стеклянные игрушки. Вот. Правда, был еще период в истории, когда вообще Новый год запрещался. Это в годы Первой мировой войны, так как вообще традиция елочных игрушек и так далее из Германии пришло. И запрещали. Второй запрет пошел уже во времена советской истории. Правда, к Новому году все-таки вернулись. Это в 30-х годах 20 века. И первые елочные игрушки, они были, конечно же, с идеологическим таким подтекстом. То есть портреты вождей, руководителей партии. Потом уже начали делать игрушки в виде сказочных персонажей, предметов быта, сельского хозяйства. Причем можно даже отследить эти игрушки именно по временам, потому что некоторые игрушки выходят в определенный период. Например, кукуруза у нас появляется это в эпоху Хрущева, когда начали массово сажать кукурузу. Тема космоса тоже в 60-е годы после полета Юрия Гагарина появились. Либо после выхода каких-то мультфильмов, фильмов елочные игрушки выпускались. Например, елочные игрушки в виде часов, они появились после выхода в свет фильма «Карнавальная ночь», там, где Людмила Гурченко поет 5 минут. То есть таким образом можно отследить историю России по елочным игрушкам. На эти дни по якутским поверьям проходится период Танха. Считается, что в эти 30 дней после Рождества у людей появляется магическая связь с космосом и сбываются гадания. Поэтому многие пытаются узнать свою судьбу и ворожат в это время. Основоположник якутской литературы Алексей Кулаковский в своих трудах описал около 10 распространенных гаданий, которые раньше проводили в Якутии. Многие сохранились до наших времен. Такие, например, как традиционные якутские гадания, как вводение нитками, гадание на трехногом столе, кидание рукавицы, и тому подобное. А подслушивание разговора лошадей, гадание по жилам, просеивание снега сейчас почти не встречается. Еще одним осовремененным и распространенным видом гадания является предсказание судьбы по одноименной книге писателя Николая Якутского. Для многих современных якутян это занятие не только попытка заглянуть в будущее, а скорее большое развлечение и забава в наши холодные, долгие зимние вечера. А далее мы перенесемся с вами в Алдан, где познакомимся с председателем Совета ветеранов Алданского района Галиной Красноусовой. Период от Рождества Христова до Крещения особенный, дающий возможность отрешиться от забот и проблем и наполниться радостью и надеждой. В эти дни принято проявлять милосердие и делать добрые дела, считает председатель Совета ветеранов Алданского района Галина Красноусова. Все равно, как бы трудно ни было, люди всегда жили маленькими праздниками, то есть приглашая своих соседей на праздник, приглашая тех же ребятишек, допустим, на этот же праздник дети приходят. Я думаю, что нельзя без этого.
По мнению Галины Ивановны, на пороге наступившего года очень важно подарить чуточку добра и позитива тем, кто больше всего в этом нуждается. Члены Совета ветеранов совместно с активистами русской общины в эти дни навещают одиноких пожилых земляков. Патронатные встречи проходят радостно и ярко, в лучших традициях. Мы к ним едем и поздравляем их с Новым годом, и с елочкой, с Дедом Морозом, со Снегурочкой. Я, как обычно, в кого-нибудь одеваюсь и бегаю везде. Вот. Также каледуем. Вот. На святках вообще видео снимали, ездили туда вот далеко где-то и цик вот это, тут искали дворы, там кидали валенки. Без колядок в святочные дни не обойтись, да и погадать сейчас не грех. Считается, что в эту пору духи приотворяют двери в будущее. Сама Галина Ивановна узнала имя суженого в юности. Встречу с будущим мужем ей нагадали подруги. Вдруг я говорю, ну ладно, девчонки, как бы трудно не было, хоть нагадайте мне мужа, что ли, а то я все одинокая, тут одинокая. Они говорят, ну сейчас какой разговор? И они, значит, вот этому ватман, листок ватмана, и вот эти буквы АБВГД, и вот эти цифры от 0 до 9. И вот они начали мне гадать и говорят, вот, выводит Миша. Я говорю, прекрасно, значит, из лесу кто-то выйдет. Тогда юная Галина посмеялась, однако о пророчестве вспомнила летом, когда познакомилась с Михаилом. Сегодня он известный в Алдане мастер по ремонту и пошиву обуви. В августе месяце я познакомилась с молодым человеком, который пришел в кино. Чем, говорит, знаменито ваше знакомство? Он пришел в кино на «Калину красную». А как вас, говорю, зовут? Он говорит, Миша. Я так думаю, где-то я это уже слышала, ну, уже больше 8 месяцев прошло. Я говорю, странно. А где вы, говорю, работаете? Он говорит, я в лесу работаю. Ну, думаю, странно как-то, да. Ну и вот мы познакомились 4 августа, 21-го поженились. То есть долго, как некоторые, дружатся с школьной скамьей, с детской, мы быстренько. И вот уже вместе мы 45 лет. В тишине и спокойствии для Галины Ивановны не проходят не только святки, но и первые дни наступившего года. Накануне Рождества, 6 января, наша героиня отмечает день рождения. Традиции семейного праздника тоже сложились давно. Ко мне приходят гости, где я всегда их встречаю, и также они приходят в костюмах красивых, приходят с масочками, каледуют, там, желают много счастья и здоровья моему дому. Я обязательно украшаю и улицу, и в доме каждую комнату. Внуков Галина Ивановна стремится приобщать к народным традициям и обычаям, поскольку именно в них сокрыта мудрость предков, их знания и нравственные устои. Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. Раскрытие потенциала часто воспринимается как процесс самопознания, выявления своих сильных сторон и талантов. Это важный шаг, но сам по себе он не приводит к изменениям в реальной жизни. Можно годами изучать себя, проходить тесты и тренинги, но так и не сдвинуться с места. Так как же раскрыть свой потенциал? Об этом нам расскажет наш гость из Москвы, практикующий психолог, специалист по личностному развитию Артем Леонов. Артем Юрьевич, доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Скажите, что помогает раскрытию потенциала личности? Вот мы с этого начали. Это, наверное, самый актуальный вопрос для современности, потому что об этом везде говорят. Но он остается, по-моему, для каждого чем-то своим. Здесь может быть несколько факторов. То есть один из факторов — это сам человек. То есть он должен перестать быть просто мечтателем. То есть мечтать — это недостаточно, он еще должен приступить к конкретным действиям, да? То есть он определил цель, например, для себя, и затем от него требуются определенные усилия. И вот бывает, современный человек, он ленив. То есть у него есть потенциал, даже, может быть, как у Пушкина, да, но он использует его по минусу, то есть не может до конца раскрыть. Здесь, конечно, еще важна окружающая среда, да, допустим, если он попадает в общество, где люди ему не завидуют, где есть доброжелатели, то его потенциал раскрывается как бы сам собой. Что человек по своей природе, он раскрывается в атмосфере любви, в атмосфере заботы, вот в такой естественной среде. Поэтому для него важно, чтобы также мир как бы принял его усилия, чтобы была обратная связь. Тогда вот такие факторы говорят, что вот в стрессовых ситуациях люди собираются в каких-то непредвиденных, это помогает толчком, бывает там какие-то кризисы, а вы говорите в атмосфере любви. Хороший пример, потому что есть люди разные,
Есть люди с природой, например, воина, да, у них такой характер. И они раскрываются как раз хорошо в экстремальной ситуации, потому что это их природа. Как только экстремальная ситуация, в нем вдруг пробуждается вдохновение, сила, решимость. Например, он видит пожар и бежит тушить, или видит, как обижают, например, женщину и заступается. И вот в нем раскрывается вот этот потенциал воина, как бы. А есть люди, ну, по природе, интеллектуалы, да, для них нужна атмосфера особая, атмосфера любви, например. И тогда он раскрывается, иначе он как бы чувствует себя, ну, как бы не сдержанно, ну, да, не может раскрыться, потому что у него возникает комплекс, например, самозванца, он думает, а вдруг у меня не получится, мне нужны особые условия. Но если это решительный человек, то наоборот, да, экстрим хорош для него, экскеза. Еще бывает, наверное, так, что человек специально себя загоняет в такие рамки, например, есть дедлайн, да, и он на последний день все оставляет, а потом прямо очень работоспособно раскрывается и все выполняет. Есть такие люди, да, они любят внезапность. И в этой внезапности их мозг начинает работать интенсивно, и потенциал раскрывается, им нравится это состояние, как бы в таком состоянии находиться. Скажите, а вот что еще вот больше всего мешает людям раскрыть свой потенциал? Ну, больше всего вот это вот качество лени человека, то, что он не очень верит в себя, он хочет, но почему-то не переходит к конкретным действиям. Это касается в основном молодых юношей, например, они много учатся, но не переходят к конкретным действиям, потому что думают, что еще не готовы. И вот взрослого человека отличает то, что любую проблему он сразу решает, он не теоретизирует, да, не думает, а как же, ну-ка давайте почитаем в книге. Нет, он сразу действует, и через действие он познает вот теорию. Теория раскрывается через практику для него. Поэтому тут важно совершить конкретное действие. Бездействие опасно для человека. Чем? Опасно тем, что он так и проживет впустую, никогда не раскроется. То есть в мечтах. Ну, для меня это все очень, очень сложно. Видимо, я не мечтатель точно. Ну, я знаю, что вы не только личностные консультации проводите, но и семейные. Вот на что стоит обратить внимание и насколько вообще сложно помочь сохранить семью? Мужчина и женщина — это две разные психологии. Например, мужчина, он предназначен для каких-то внешних достижений. Он всегда смотрит куда-то вдаль, да, даже в детстве. В детстве все мальчики хотят быть космонавтами, например. А девочки по природе своей, они внутренне устроены. Например, они видят внутреннее устройство дома, да, склонны к тому, чтобы красоту воспроизводить внутри, в пространстве. И вот это противоречие, иногда для мужчины оно сложное, потому что мужчине бывает трудно раскрыть свой потенциал в отношениях, если он живет только в квартире, дома, в комфортной зоне, вот как раз ему нужен некий экстрим. А женщина, она может создавать для него эти условия, то есть она создает для него возможности для подвигов, потому что он ее любит, она красива, привлекательна, и она говорит, ну что ты теперь готов ради меня, на что готов? И создает как бы потенциал для раскрытия его таланта или условия для раскрытия таланта. Потому что мужчины вдохновляются красотой, женской красотой. И дальше им важно выстроить взаимоотношения уже, когда они выстроили, ну вот случилась любовь, да, теперь им нужно подготовиться к долгой жизни вместе, к совместной, чтобы не было развода. Они должны как космонавты настроиться, что полет будет долгий. Космонавтах так готовят, да, они закрываются в таких вот комнатах и могут целый год провести вот втроем. 3 космонавта, да? Ужас какой. А тут целая жизнь, представляете, да? Не то, что там они год должны провести, 2 года, 3 года и до конца жизни, да? Поэтому они на берегу должны все это обсуждать. Очень важно прояснять отношения до того, как они вступят в семейные отношения. Прояснять означает прямо говорить. Например, подари мне цветы. Не ждать, когда мужчина догадается, да, подари мне бриллиант, например. То есть просто просить. Молодые люди, они как бы романтики больше, они думают, что кто-то должен угадывать их желания. Но вот в семейных отношениях важно прояснение. Не выяснение отношений, не доводить до выяснения, а просто прояснять заранее. Говорить о своих потребностях. Не, ну это экстремально. Я еще думаю, как хорошо, что у меня в квартире нет одной комнаты. В одном помещении с 3 людьми я бы, наверное, точно долго не прожила. Поэтому мужчина должен дома быть только по вечерам. Все остальное время у него работа, она делает его счастливым, оптимистичным, вдохновленным.
Ну, я думаю, сейчас вы подняли настроение многим мужчинам. Да, вот есть какая-то еще быстрая практика, да, для поднятия настроения. Вот, особенно Для с утра. поднятия настроения. Да, что можно сделать вот прямо сейчас? Ну, лучше всего утром побегать. Ну, можно просто утром. Считается, что человек, если он утром встал, да, или проснулся, но не обрадовался, то означает, что он как бы и не проснулся. Поэтому должен испытать счастье. Наверное, ваш канал должен посмотреть, включить Да, у и нас посмотреть. весело. Однозначно. Да, каждое утро по будням. Да, мы с удовольствием поднимем Если настроение. он встает до восхода солнца, видит восход солнца, само солнце приносит человеку оптимизм и счастье. Может с утра встать и сказать: я абсолютно счастлив, и я это абсолютно сознаю, и это никогда не закончится. Ну, как бы такая формула. Каждое утро себе об этом говорить. Ну что, ты счастлив? Я очень счастлив. Ну, мы, дорогие друзья, хотели бы поблагодарить вас, во-первых, за очень хорошую информацию, очень интересно, и желаем вам также бодрого утра и, конечно же, хороших, ну, как сказать, ну, пациентов, наверное, неправильно будет не сказать. пациентов, Да. клиентов. Да. Да, последователей. Спасибо. Вам Спасибо тоже большое. много зрителей. Спасибо. Спасибо большое. Ну, а мы на этой ноте, дорогие друзья, прощаемся с вами, но ненадолго. До завтра. Да, до завтра. Будем дарить вам счастье. Ну, если вы еще не улыбнулись и только что проснулись, поэтому мы прямо сейчас вам рекомендуем улыбнуться, а мы улыбнемся вам в ответ. До завтра.